Миллионы кубометров воды ежегодно уходят за границу. Предыдущая власть не сделала ничего, чтобы остановить это. Дунай, Днестр, Западный Буг. Мы их зупынемо. Тысячи птиц ежегодно улетают из Украины за границу. Миллионы украинских подушек остаются ненабитыми пухом. Вы хотите и дальше так спать? Миграция птиц. Мы их зупыним. Ежесекундно миллиарды электронов движутся вокруг э, атомов хаотично. Страна устала от хаоса. Хаотичное движение электронов. Мы их зупыним. Великая У 2002 році в Україні було нараховано більше сотні бамбукових гаїв. Зараз їх менше десяти. В Україні весь час бракує бамбуку, адже виробництво бамбукових вудок один з пріоритетних напрямів української промисловості. Країні загрожує бамбукова криза. В усьому винні вони панди. Рятуємо украинский бамбук. Банду -хэт. Существует много партий с громкими, но пустыми названиями. Никто не вкладывает в них ни смысл, ни корпус. Мы долгое время думали. Месяцами не спали, прорабатывали варианты хук, джеб, двоечка в голову. Но это все не то, что нужно народу. Аперкот. Что такое апперкот? Это альянс, партия, партия егерей, рыбаков, которые обожают толерантность. Но это как бы еще не окончательное название, мы еще работаем. Ах да, мы за реформы. Пришло время честных людей и честных выборов. Это мое время. Я увеличу зарплаты до таких размеров, что Национальный банк Украины не будет успевать печатать такое количество денег. Пенсии будут настолько высокими, что люди не захотят умирать. будет настолько бесплатной, что даже самый здоровый украинец захочет побыть на больничном. Уровень образования будет настолько высок, что уже после первого класса можно будет поступить в университет. Скажем, нет, вранью и пустым обещаниям. Блок Александра Пиноккио. Помни, выборы на носу. Добрый день, наши хорошие! Здравствуйте! Как поживаете? Каждый украинец ежедневно сталкивается с проблемой невежества. Мы покончим с этим. Мы партия «Вежливая, Вежливая Украина. Украина». Вам надоело, что чиновник не может внятно объяснить, почему повышаются цены? Если мы придем к власти, мы ответим на этот вопрос четко и ясно. Извините. Если вы захотите позвонить и записаться к нам на прием, то мы скажем сожалеем, вы ошиблись номером. Если вы чихать хотели на нашу партию, то мы ответим будьте здоровы. Наш номер в избирательном списке последний, потому что мы вежливо пропустили остальных вперед. Хватит работать за гроши, будем работать за спасибо. Э, извините, если вас не затруднит, э, проголосуйте, пожалуйста, за нашу партию вежливая Украина. Если вам не хочется тысячу извинений. До свидания. Всего хорошего. Спокойной ночи. Будьте счастливы. Мы партия. Вежливая, Вежливая Украина. Украина. Если что не так, тысячу извинений. Простите нас, пожалуйста. Совсем скоро... По всей Украине заплещутся молочные реки у кисельных берегов. У граждан страны потечет по усам и попадет в рот. Главное, чтобы народ жил, поживал и добра наживал. Партия «Тридевятая Украина». Дракона подолано, принцессу досягнута. Великая разница! В завтрашнем дне наши дети получат образование за границей, наша старость будет обеспечена. Да. С нами молодежь. Масик, это а же обещал брюлики. Мы выполняем свои обещания. Нам все равно, что происходит в Украине. Мы уехали оттуда в 90-е. Партия независимая от Украины. Не ищите нас в бюллетене. Не ищите нас в Украине. И вообще не надо нас искать. Да.